А передняя зубчатая от 9 верхних. Передняя зубчатая, вот 9 верхних ребер, обнимает грудную клетку вот так. И туда ползет, к медиальному краю лопатки. К медиальному краю лопатки еще прикрепляется ромбовидная, о чем свидетельствует высокий мужчина тот, пластина. К одному медиальному краю две мышцы, ромбовидная и сератус. Получилась мышечная петля, и лопатка сидит на месте. Каково значение? Трапециус поднимают кавитус гленоидалис кверху, а сератус еще нижний угол поворачивает. Вот вам и поднимаете руку выше горизонтального уровня. Понятно? Угу или нет? Все поняли? Так вот, друзья, теперь дальше. Вот дальше можете писать особенности апоневроза наружной косой мышцы живота в нижнем отделе. Вот придумал, елку какую-то нашел, да? Что такое, да, человек? Вам там удобно? Ну, смотрите. Ну, во-первых, сейчас, ну ладно, в тесноте, да не в обеде, да? Ну, так можем с вами воспользоваться. Дальше, смотрите. Вот наружная косая. Тут она покрыта фасцией. От спины илиака антериор супериор, я вот в том-то кабинете, давайте колотисимус дорзе, сейчас сюда мы. Вот от спины илиака до туберкулум пубикум, раз принесли скелет, сейчас точечку поставлю, и вы будете знать, вот тут, ну, очень только надо карандаш. И вот тут туберкулум пубикум, вот он. О, видите? Вот здесь апоневроз нижний натягивается. Вот он, как струна. Вот эта часть апоневроза натягивается. Это первая особенность. А вторая подворачивается. Значит, линию знаете? Спина илиака антериор супериор туберкулум пубикум. Вот эта часть апоневроза. Подворачивается в виде желоба. Это что значит? Вот возьму сейчас носовой платок хотя бы, да? Ну, вот если это мышца, вот так, да? Вот она так идет. И вот она вот так подворачивается. Вот, видите? Соображаете, нет? Угу. А потом рассказывать, кто будет. Что такое желоб? На крышах деревни всегда желоб есть. Вода стекала, да? Вот так, подворачивается. От спины илиака и до туберкулум. Вот так вот подвернулся апоневроз. Поняли? И так натянулся, подвернулся. Это первое. И второе, то есть третье, разошелся на две ножки. Это я сейчас тут нарисую даже. Вот. Так. Ну и тут можно. А на препаратах прекрасно это видно вообще. Вот, смотрите. Вот одна ножка. Ну, здесь мышцу убрали, но это не важно. Это крус медиали и крус латерали пойдет к туберкулум пубикум. Сейчас я нарисую, Господь с вами. Смотрите. Вот это спина илиака, так? Вот это лунное сращение, так? Вот это бедро. Вот туберкулум пубикум. Пускай будет, да? Помните, я говорила, чтобы знали эту точку. Вот идет мышца. Натянулась,
туда подвернулась, да? Как? Наши учителя нам вот так показывали всегда. Так халатик сделают, вот желоб получился. И разошлись вот так, разошелся апоневроз на две ножки. Одна ножка называется вот эта, крус латерали, туберкулум, кубикум. Вторая крус медиали. Она форму сращения. Кумекаете, нет? Можно. А я вот вам скажу, почему так получилось-то. Сейчас вы все поймете. Вот сюда посмотрим. Вот даже смотрите, вот если я здесь вам сейчас натяну эту связку, вот смотрите, вот это. Вот эта часть апоневроза называется от спина до туберкулум паховой связкой. Она подворачивается. Или лигаментум полупарти, французское, по-французу. Итак, апоневроз натянулся, подвернулся, прикрепился. И вот эта часть апоневроза от спины илиака до туберкулум называется паховой связкой. Лигаментум ингвинали. Или полупарти. Посмотрите, вот я вот так вот сделала. Я могу туда ладонь пропустить? Могу, но это нам пока не надо, потому что это нам пригодится в расшифровке возникновения бедренных грыж. Здесь пока не надо. Ладно? Так вот, друзья, почему образовалась связка и почему подвернулся апоневроз? И что проходит в паховом канале. Давайте с вами 1, 2, 3, 4, 5. Ну, вот последний грудной, тут первый, второй поясничный, это уже постфактум. Почка проходит 3 стадии развития. Первичная, вторичная и окончательная почка. Вот на гребнях вторичной почки, тут еще канальцы всякие мочевые, развиваются гонады. Гонады, которые приведут к тому, или это яичники разовьются, или яички, мальчик, девочка и так далее. Ну, это морфологически, то есть. И вот вы представьте, да, будем говорить, что яичко, о сформировавшемся этом органе, вот яичко начинает что? Опускаться. Образует мошонку. То есть само яичко проделывает вот этот сложный ход и подворачивает под себя, чтобы прокатиться по нему, по паховой связке. То есть ход-то сложный, смотрите, было сзади, прошло всю боковую стенку и пупартовую связку, и все. Поэтому и подвернулась. Он же, если вот такая связка плоская, как он так? Вот это так произошло. Более того, яичко развивающееся, опускающееся, оно потянуло за собой артерию тестикулярис, вены, лимфатические сосуды, нервы, все. Поэтому вот это семенной канатик, вот это все содержимое пахового канала. Понимаете, почему он произошел? У женщины там круглые связки матки. Я вам это все покажу. Итак, оттуда сюда. Любят сказать сзади что-то наперед и куда-то внутрь, косо. Ну, это как хотите, говорите. Вот исходя из этого, мы с вами можем что там отметить? Ну-ка, что будет являться нижней стенкой канала?